Приветствую вас, друзья! Сегодняшнее видео будет о замене колодок и обслуживании суппорта. У меня такая проблема: при торможении, при нажатии легком на тормоз, автомобиль создает скрип. То есть передние суппорта скрипят. Проблема кроется в том, что, скорее всего, данные колодки, которые у меня установлены, не соответствуют моей тормозной системе, то есть тормозным дискам, которые у меня стоят. Либо колодки сделаны с некачественного материала. Вот я приобрел такие вот колодки Nibek, довольно-таки по отзывам хорошего качества. Поменяем колодки, посмотрим, что из этого выйдет. Так, для того, чтобы нам открутить суппорт, чтобы добраться до колодок, нам необходимо открутить два болта от направляющих. Для этого нам потребуется ключик на 13. Болты я уже сорвал, открутил. Так, вот болты. Советую вам заранее подготовить баночку с бензинчиком. Рекомендую вам промыть их, чтобы в дальнейшем на них не было никакой грязи, песка, и чтобы можно было их смазать и обратно закрутить. Для этого я подготовил немножко бензинчика и ванночка. Пускай откисают. Так, теперь мы можем снять суппорт. Так, суппорт нам необходимо закрепить так, чтобы не повредить гидравлический шланг тормозной жидкости, которая идет на суппорт. Для этого я сделал такой вот крючок. Подвешиваем его к пружине и цепляем ухо суппорта на крючок. Все, суппорт закреплен. Далее нам надо снять колодки. Так, как мы видим, колодки изношены равномерно. Значит, тормозная система исправна. Скорее всего, дело кроется в колодках, в качестве колодок. Поэтому сейчас мы их заменим. Так, давайте сравним колодки. Это вот новая колодочка. Это которая у меня стояла. Сравнительно она стерлась наполовину. Вот так вот. Также я вам рекомендую менять колодки, не затягивая, пока они полностью износятся, так как изнашивается тогда тормозной цилиндр, поршень, он может идти наперекос, и тогда вам придется ремонтировать весь суппорт. Так, необходимо вычистить посадочные места самих колодок, чтобы не было ни грязи, ни пыли, ничего. Для этого я намочил тряпочку бензинчиком и все тщательно вытру, чтобы наши колодки хорошо ходили. Также в упаковке с колодками идет смазка.
которая наносится на эти места, вот где сидят колодки. Вот здесь вот детально показана схема, куда ее надо наносить. Так, посадочные места колодки мы тщательно почистили. Сюда вот наносится смазка для того, чтобы колодки легко тут ходили. Вот эти вот посадочные места, они смазываются специальной смазочкой. Так, ставим вторую колодку. Стали. Так, а теперь нам необходимо вдавить сам тормозной цилиндр. Так, цилиндр вжали на свое место для того, чтобы можно было одеть суппорт на новые колодочки. Так, далее нам надо почистить суппорт от ржавчины, чтобы площадь прилегания колодок была равномерная и суппорт прилегал к колодкам. Так, и еще советую вам чистить направляющие, смазывать их, так как часто бывает, они забиваются мусором и перестают ходить. И это способствует подклиниванию тормозов. Поэтому у меня они обслужены, я до этого их чистил. Я их трогать не буду. Так, ставим суппорт на свое место. Ну и напоследок хочу сказать, что после замены колодок скрип тормозной системы действительно пропал. Также хочу отметить, причин скрипа тормозной системы бывает много, и не всегда замена колодок решает эту проблему. Прежде чем менять колодки, необходимо осмотреть суппорт и тормозной диск. Если следов недопустимого износа нету и элементы работают правильно, тогда только стоит заменить колодки. На этом все. Всем спасибо за внимание.